Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Рак. Таро прогноз. Что ждет в ближайшее время? Что придет в вашу жизнь? Кто вас удивит или что будет для вас неожиданно? И старинный цыганский пасьянс, события со дня на день, в ближайшие дни. Именно на события нам рассказывают карты пасьянса. Вот давайте с вами и узнаем. Останемся реалистами, любой прогноз, расклад личной истории, конечно, не расскажет, но вы люди интуитивные. Подсказать он тоже точно, я уверена, что-то вам сможет. Ну и в целом мы с вами проведем приятное время. Что же там произойдет? Что случится? Давайте узнаем в вашей жизни. Что же вас ждет? Какие события идут на ваш порог, в вашу жизнь? С чем это будет связано? А может быть и с кем? Потом продолжим на картах Таро. Что же тут ждет вас? Вот пока не вижу совпадений. Ладно, пойдем дальше. Узнаем, какие события. Вот знаете, так вот в целом, если посмотреть, смотрите, как выпадает интересно. Вроде бы конверт вот рядышком, да, а нет, вот взяла и выпала вот именно карта так, что мы это не соединим. Может быть, это вы ждете известия, а известие все не приходит. И еще один такой момент, альтернативный. К примеру, вы можете где-то думать, чтобы состоялась, может быть, какая-то встреча важная, или планируете какой-то разговор, хотели бы, да, бокал, гости, или вы куда-то собирались. Но вот пока что-то как будто не складывается для раков. И вдруг неожиданная новость, которая может изменить многое. Давайте-ка мы узнаем. Дальше пойдем. Интересно, какая-то интрига получается. Да, тут, вы знаете, тут будет не одна новость. У вас еще совпадает, как известие, смотрите, колокол. Это то, что внешняя обстановка, внешние события, обстоятельства каким-то образом влияют на вас. Может быть, именно из-за внешних каких-то перипетий вы не можете что-то осуществить. Вот вы и ждете, да? Тут молния это точно будет, но следом за ней еще одна какая-то новость. Сердечная тяжесть– это не есть какая-то реальность, мои дорогие. По этим цепям это вот в нашем сердце как цепи какие-то. Ну, кстати, у вас будет, скорее всего, какая-то денежная тема. Или буквально что-то вы как по деньгам получаете, да, какое-то известие. Может быть, вот эта молния несколько неожиданно. Может быть, это у кого-то отчет переписать, или нужно, ну, что-то решить быстро по деньгам, какой-то денежный вопрос. Я тут могу предположить, что вы будете даже где-то торопиться. Может быть, даже неожиданно будет поведение какого-то человека, причем или вам придется в какую-то контору, организацию поехать, встретиться с каким-то товарищем, да, ну, я не имею в виду товарища или друга, ну, вот именно с какой-то персоной. Цыганский пасьянс, может, поэтому и называется изображение цыганки, но прописано лицо. Это тот, кого мы либо недостаточно хорошо знаем, или, может быть, вам так раньше казалось, вы знаете человека, а тут приходите к выводу, да не, по факту, хоть и много лет мы знакомы, ничего-то я тебя не знаю, дорогой или дорогая, да. Ну вот и так вот тоже может быть. Каждый немножко на своей волне. И вот как будто, да, в вас сложилось какое-то мнение о чем-либо или о ком-либо, как будто ничего не предвещало. И вот спокойное течение жизни вроде бы, да, но вот правда новости какие-то врываются буквально в вашу жизнь, и тут что-то, какой-то сюжет начинает закручиваться, и вы можете переживать. Но это мы все переживаем, к делу это не относится, потому что это нематериальное значение, я часто об этом говорю. Ну, вот как-то интересно, что же это такое? И вот знаете, вот как это солнце, вот счастье, да, вот оно близко. Вроде как есть какая-то возможность решить вопрос. И вот какая-то заноза, она вот не дает пазлу сойтись, вот так и хочется сказать, или пасьянсу сойтись. Ёлки-палки, что ж это такое? Да вот интересно, буду благодарна вашим комментариям. Тем не менее, не тушуйтесь, в вашей власти очень многое сделать.
Придется искать какие-то альтернативные варианты, поэтому как минимум будьте к этому готовы. Что-то переиграть, переделать, перестроить, переписать, куда-то съездить. Вот активность какую-то вам надо будет проявлять, но это она будет вызвана именно какими-то либо сообщениями, инициацией, может быть, со стороны каких-то персон, или пусть это внешнее, да, вот этот колокол, средства даже массовой информации, что-то вы слышите. Каким-то образом, значит, вот эта информация будет для вас важна. Очень интересно. Сейчас я пока смотрю, что мы можем с вами еще соединить. Но вот не вижу, что мы можем тут еще с вами соединить. Вот, кстати, таких вот карт, которые бы сказали: "Будь аккуратен". Единственный момент, вот когда колокол, знаете, это точно что-то мы не можем отменить. Нам придется это учитывать. Вот какие-то особенности дела, особенности вопроса. Или пусть это будет даже связано с конкретным человеком. Вы можете что-то о человеке узнать, да, и начнете менять, как-то свой распорядок, планы, будем говорить. Может быть, на ближайшие дни, на месяц. Плюс-минус. Тут какая-то траектория может даже ваша, в принципе, меняться. Где-то это может касаться и денежного вопроса, и пусть даже вопрос касается личной жизни, да. И вот еще один момент. Как будто и солнце, да, вот оно вот-вот что-то, как будто должно произойти. И даже это приведет к переменам. Мы не можем так это соединить, но если бы опять же это было здесь, то бы мы тогда могли. А часы– это добрые перемены. Поэтому, ну, что-то вроде бы липнет, хочется сказать, да, но пока не клеится, мои дорогие. Ну, вот оно что-то такое есть. Но самое главное, наверное, я вполне могу допустить, карты тут ни при чем. Даже астрологические, планетарные события. У вас таки пазл какой-то сойдется, но, может быть, не так быстро, как мы бы этого хотелось. Поэтому склеится что-то у вас в конечном итоге, но, может быть, не в ближайшие дни. Ладно, давайте пойдем с вами дальше. Что же это такое? Очень интересное, интригующее. Давайте будем узнавать, что же там идет в вашу жизнь. И придет таки в вашу жизнь. С чем будет связано? Что дальше следует за этим? Давайте узнаем, что будет дальше, что ждет ваш знак зодиака. Любовь. Но ведь и правда у кого-то тема переезда или личной жизни, союза, тройка жезлов. А вы с кем-то тут будете строить планы. О чем-то можете уже договариваться, точно. Вам может какой-то человек буквально выручить деньгами, может быть и так. У кого-то в личной жизни это будет проигрываться, планы на будущее и даже поддержка может быть со стороны человека. Хотя я могу предположить, может, и вы кого-то будете поддерживать, потому что для вашего любимого человека, допустим, какая-то сложная ситуация, или, может быть, по семье, да, но нужно в чем то проучаствовать. Хотя ведь по этим картам мы можем тут договариваться или решать вопросы, в принципе, которые финансов как раз касаются. Ведь это карта финансового успеха. Рядом тройка жезлов, карта будущего. Тут у вас какой-то сценарий интересный будет продолжаться. Вот не случайно, вот рядом эти значения, да. Кому-то надо помириться, кому-то надо очень важные разговоры откровенно провести. Карта первого победа или всегда карта конфликта. Явно тут могут быть отношения, пусть даже по работе, ну или личная жизнь. Друг друга не поняли, а теперь можете эту ясность внести. Примириться так это точно. И правда, туз жезлов, вот обратите внимание. Из ниоткуда этот жезл, как из костра, да, выпрыгнул. И наша вот так вот ведьмочка, это второй ведьмочек, застыла в недоумении. Вообще, откуда это взялось? Каким это образом? Мы часто говорим карта шанса, карта возможностей, но это точно так же карта скорой информации, когда что-то, знаете, происходит в нашей жизни и делит ее на период до и после. Что ждет еще? Вы как направление можете изменить. Куда-то собирался, теперь скажете: "А нет, туда я не поеду, поеду в другое место". Или хотели что-то осуществить, тут вы явно что-то будете переигрывать, потому что знаете как, реальность какая-то вам диктует новые правила. Да, это касается именно вашей жизни, мои дорогие. И для большинства вопросы семьи, пары. Но, может быть, что ждет?
Я все-таки вижу тут и финансовый вопрос. Вот он может даже перекликаться. Надеюсь, это видно. Тема финансов и тема любви, личной жизни или жизни в паре. Ладно, давайте пойдем дальше. А что же вас удивит? Или будет для вас неожиданно? Что удивит? Или что будет для вас неожиданно? С чем это связано? Какая-то знакомая ситуация. Вы что-то предполагали. Вас может удивить, что, ну надо же, мои подсказки, точнее, подсказки моей интуиции, на самом деле так оно и есть. Может быть, какая-то мысль, которую вы обдумывали давно, а потом ее прогнали от себя, сказали, да нет, это что-то мне, наверное, показалось. Но где-то все же, это, знаете, это как какая-то мечта. Она продолжала жить в вашем сердце, и здесь складывается, опять же, складывается в какой-то красивый узор. Десятка пентаклей, тут вот она, эта карта удивит и неожиданно. Когда какой-то вопрос и тема личной жизни, и тема денег, тема дома, жилья, жизни в паре, в жизни в семье здесь может проясниться. Причем именно тот вопрос, который долгое время был как не решен. Конечно, у каждого тут по-своему. И кто-то с учетом семерки мечей задумает, словно забрать свое. Вот, кстати, такое тоже может быть. Для кого-то из вас, ну, закопать топор войны мы все-таки можем. Почему? А потому что, ну, может быть, и есть какие-то темы, когда вам нужно, ну, как-то какое-то волшебное перемирие заключить, но все-таки ситуация моря, да? А тем не менее решение темы, вопроса лежит в диалоговой форме, нам об этом сказали. Да тут-то тоже, в общем-то, где-то об этом говорят. То, что нам хорошо знакомо. Но, опять же, мы не должны что-то прошляпить. Все-таки эта карта, она призывает, ну, к большему вниманию. Как будто не соскользнуть в какие-то эмоции или не дать себя на что-то уговорить. Понимаете, будет много эмоций, но будет и какая-то реальность. Захочется, знаете, забыть какие-то минусовые ситуации. Минусовые я имею в виду то, что вас расстраивало. То, что вам, может быть, долгое время ну, вот совсем оно как-то вам не импонировало. Или вот этот осадок на душе, который вам не давал покоя. Вот здесь вроде как какой-то вопрос решается. Может быть, эта карта говорит о том, что да, вот у нас тут семья. По сути дела, это хоть и младшие арканы, но десятка. То есть это по максимуму. Это какой-то итог. Итог вы получаете. И посмотрите, туз кубков вас это точно радует. Но есть то, когда мы кому-то не верим. Или не хотим в это верить, потому что прежде были какие-то разочарования. Тем не менее, вас может удивить какой-то человек, который как включается в решение вашего вопроса, или вам какая-то возможность приходит, да, может быть, это и по части финансов. Король Пентакли может символизировать, конечно, по этой карте проходят люди надежные. Это те люди, отчасти немного консерваторы великие, с ними сложно, может быть, потому что с вдохновением, ну, нет у него вдохновения, ну, что ты сделаешь? Но зато деньги есть, например, да, но все-таки король Пентаклей. Или этот человек стоит очень прочно на земле, то есть какой-то базис, как и материальный, так пусть это где-то в рамках его восприятия мира. Но мы все разные, по крайней мере, вот надежный человек может проходить. И где-то вот взаимодействие, которое вам помогает, ну, вздохнуть свободно, буквально. И это вас где-то может удивить и быть тоже неожиданно. Для кого-то из вас иногда я допускаю подписание кредита или когда вы закрываете какой-то кредит. Так что же там и вас еще удивит и будет неожиданно? Паш кубков. Для кого-то из вас, ну, тут прям, знаете, какие-то радости, добрые вести, какие-то предложения, может быть. Или это ваше вдохновение, может быть, и так, вполне вероятно. Но по этой карте мы, знаете, мы становимся чем-то воодушевлены. Как мы точно, тут для кого важно примириться, неважно, близкие люди или пусть даже это какой-то конфликт, который касается денег, работы. Вот для вас подвластно все. Стоит только захотеть. Поверьте, 1001 метод вы найдете. Главное поставить цель. И уже вот эти какие-то пути-дорожки по пути следования
Вы точно правильно сориентируетесь с них. Старший аркан, опять же, мир, как будто вторит десятки пентаклей, говорит, а ведь ты же можешь решить не одну проблему, а сразу несколько. Конечно, мы надеемся, что мир наконец наступит, да, потому что меня смотрят люди, ну, такая география очень широкая, и во многих местах, странах неспокойно, где-то идет война, где-то войны нет, а вот все равно обстановка, она такая очень тревожная. Или когда страшно буквально вечером на улицу выйти, увы, вот есть и такие места. Вот поэтому, когда больше порядка, когда мир, согласие, уже какая-то определенность наступает. Вот и баланс, безусловно, да, но это еще и гармония в нашей душе. Вот вы себя как будто могли настроить на какой-то более такой продолжительный, сложный период жизни. Ну, тут, наверное, вам как помощь высших сил, это правда. Вот это не только финансовая победа или, по крайней мере, решение хоть одного, но финансового вопроса. Когда больше порядка, определенности, уже можно, знаете, как организовывать в новом ключе свою жизнь. Да, с принятием тех нюансов, которые вы узнаете, услышите, или то, что существует в реальной жизни прямо сейчас или будет существовать. Мы ведь смотрим, что дальше. Тут и наши глаза на что-то могут открыться. Но вот не потерять такое волшебное время. Так а что же тогда изменится? Давайте узнаем. Что будет меняться? А возможно, изменит вас, вашу жизнь. Что изменится? Ну, заново нам говорят, что вы, правда, можете установить контакты с теми людьми, которых вроде бы вы знаете, но по какой-то причине эти контакты либо прервались, либо пусть продолжались, но не было достигнуто это взаимопонимание. Какие-то приятные подарки, бонусы, мои дорогие, вот этого я тоже не исключаю. Что-то, опять же, будет вас радовать, вдохновлять и оказывать влияние на то, что вы построите для себя новые планы. Вот смотрите, вторая тройка, тройка всегда карта будущего. Для кого-то работа в команде, может быть, новая команда. Может быть, это вы возвращаетесь даже на прежнее место работы, но там уже новые условия, там новая энергия. Может быть, новый руководитель, новый где-то коллектив, новые правила, новый график. По этой карте мы раскрываем свои таланты. Но это точно так же карта сдачи жизненного экзамена. И вполне вероятно, кто-то будет получать важные бумаги, документы. И для вас это на будущее как будто будет очень важно получить вот эту самую бумагу. Потому что это как старт в будущее. Я такое тоже могу предположить. У кого-то сдача экзамена, когда вы решите какой-то конфликт даже. Причем очень рационально. Ну, может быть, вам и придется где-то с учетом вот семерки мечей, пятерки мечей и в конечном итоге королева мечей, как будто как это развивается. Был конфликт. Дальше, ну вот я не верю. Как-то человек, может быть, или подвел, или поступил некрасиво. Сейчас может даже создаться такая история или конфигурация в отношениях, в любой сфере жизни. Когда я принимаю, может быть, да, какое-то взаимодействие, но при этом не теряю трезвой холодной головы. Потому что в любой момент, да, тут может вот это то состояние, смотрите, 2 карты, когда в любой момент я готов что-то изменить или я готова это изменить. Но если на сегодняшний момент все где-то стабильно, и, может быть, благодаря как раз вот таким холодным, здравомыслящим энергиям у вас меньше каких-то ляпсусов будет, и выравнивается и финансовая история какая-то тоже. У кого-то будет постепенно, может быть, проясняться, но, правда, что будет меняться. Явно могут быть темы дома для многих из вас, арканов Луна, или проживание в паре, может быть, вопросы с детьми. Ну, вот именно вот такие, знаете, сугубо личностные и одновременно с домом связанные ситуации. Но я не могу сказать, что быстро прямо тут что-то меняется. Тут, наверное, какая-то поступательность или последовательность событий вам еще придется пройти. Но у вас ведь с Луной свои взаимоотношения. Это светило ваша планета-управитель. Поэтому слушайте свою интуицию. Где-то примите к сведению. Я обычно говорю, как изменится ваша жизнь. Вам нужно избегать толпы. И поэтому примите тот факт, что если вы даже случайно где-то оказываетесь в толпе, смело идите в другую сторону. Если вы
знаете, находитесь среди каких-то противоречий в коллективе, да? Ну, бывает же такое. Один за, другой против, каждый словно тянет одеяло на себя. Вот вам нельзя ни к первой, ни ко второй коалиции. Ваша задача – нейтралитет. Это точно, потому что выглянет солнце, и все встанет на свои места. Да, тут как-то слушайте интуицию. Обратите внимание, именно в этой колоде наша ведьмочка бросает нож, ну, как дротик, да, и попадает, причем у нее повязка на глазах. Она это делает интуицией. Интуиция вам даст больше подсказок, чем логика, потому что что-то не поддается логике. И, может быть, поэтому вот эти, ну, холодные энергии, вот этот рационализм для вас будет архиважен. Так что изменится, как изменится ваша жизнь? Ну, в конечном итоге праздник. Что-то тут еще пыталась выйти, как новый жизненный этап. Так что же изменится? Ну, не буду доставать дальше, наверное, карты. Смотрите, тут, правда, добрые эмоции приходят. Но все же я бы сказала рационализм и надеяться на самого себя. Даже если вот все же ведь хорошо, правда? Вот что-то вот, ну, как для вас складывается в более чем красивый какой-то вдохновляющий узор, да? Может быть, такое обстоятельство, или, может быть, откликнется какой-то человек, или в вашей жизни в паре, в семейной, пусть это даже касается вашего творчества, работы, наступает какой-то вдохновляющий, опять же, момент, вы чувствуете себя именно окрылённым. Ну, вот все вот эти карты, да, как крылья за спиной. Но все таки праздник, карта праздника, нам она говорит: да, он будет, но это не длится вечно. По рыцарю кубков тут тоже приятные эмоции, хорошее настроение, но зри в корень, потому что это тоже не гарантирует, что это будет длиться вечно. А нулевого аркана карта, да, это новый жизненный этап. Может быть, для вас это вдохновение совершенно необходимо, чтобы, ну, как выйти из какого-то такого психологически сложного состояния. Может быть, и поэтому. Но оступиться мы как будто не должны. Да, перемены эти, вот они близенько, да, вот как эти часы, которые у нас не сошлись, но вроде бы рядом. Так вот и корабль, один из символов Меркурия, и перемен, как будто совсем близко. Но тут себя беречь надо, это точно. То есть что-то меняется, но мы не можем потерять голову и здравомыслие. Я хочу достать совет от карт. О. Вы можете столкнуться с таким человеком тоже, который рациональный. Нет, не то достала. Поэтому, мои дорогие, вот у нас королева мечей, король мечей. Здесь могут быть сложные люди, сложная пара, сложно договориться. Вроде бы и договорились, да, но у каждого, может быть, есть какие-то свои задумки или какие-то желания в плане даже самовыражения, самореализации. И поэтому тут душить друг друга нельзя. Нельзя давить друг на друга авторитетом. И, может быть, где-то эти в важных диалогах нужно эти предпосылки, ну, как-то так нивелировать, сводить к нулю или выносить сразу важные темы на поверхность, что-то не умалчивать. Потому что тут, правда, вопросы взаимодействия – задача номер раз. Вот перейдите на мой сайт, прочитайте гороскоп на февраль. Основные 2 темы в течение февраля для всех знаков зодиака. Пусть это к вам не относится, но, может быть, вы вот в таких более холодных энергиях. Нам об этом рассказали карты. Ну и человек-то он тоже в этих энергиях. Поэтому для кого-то из вас принять вот позицию какого-то человека и действовать, взаимодействовать его же методами. И при этом не теряя своего вдохновения, не теряя каких-то возможностей, но это не всегда бывает просто сделать. Поэтому легко не будет, вот как будто, да. Но возможностей у вас будет в ближайшее время, ну, я бы сказала, достаточно. Это не то, что нам само упало в руки. Нет, все-таки делать выбор придется. Так вот, основные энергии на февраль – это как 2 слова важных – выбор и ожидание. И понятно, раз выбор, значит, там уже где-то присутствует элемент ожидания. Поэтому, ну, не останавливаясь на этом подробно, переходите на мой сайт, я оставлю все ссылки в описании под видео. Там у меня есть разные статьи и коридор возможностей. Очень важный период мы сейчас с вами проживаем. Поэтому читайте, и я буду искренне рада. Я благодарю вас, мои дорогие, за то, что вы смотрите мои видео, за то, что вы мне пишете.
чудесные, искренние комментарии, такие душевные. С удовольствием всегда читаю. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал, и я вас люблю. И вы будьте счастливы, будьте любимы всегда.